Zaba про благо, и добробут украинского народу. На этот раз она собрала самая настоящая парламентская ассорти. Совершенно другой Верховный Совет. Это Верховная Рада, которая на 56% состоит из новых депутатов. При всех своих э, нюансах негативных. Это Верховная Рада, она на порядок. Лучше те, которая была раньше. Комбаты, журналисты, денежные мешки, кремлевские друзья и даже депутаты, голосовавшие за диктаторские законы 16 января. Дайте зарегистрируйся сначала. Регистрируется там. А я, здесь пойду сейчас. Кого на самом деле избрал народ? Я уважаю, что какие-то депутатов ему должны посадить. Парламентские толстосумы уже сегодня откровенно не уважают своих коллег. Зупиниться! А ведь именно за спинами активистов и комбатов одиозные миллиардеры снова попали во власть. Я в зале, там Майдан, Вас Майдан сюда В новом созыве новые миллионеры. Очевидно, что речь идет о каких-то договорниках, о том, что люди попали за то, что кто-то расплатился за поддержку их. То есть, и мы понимаем, что на этих выборах места в избирательных списках продавались, как и всегда. Через две недели работы парламентские толстосумы вряд ли могут похвастаться законопроектами. Пока что в кулуарах обсуждают лишь роскошный образ жизни новоиспеченных избранников. Мы решили познакомиться с новыми нардепами. Хорошего вам дня. Побольше разузнать об их финансовом положении и о том, как же они попали в парламент. Знакомьтесь, это дебютант Верховной Рады. Сергей Алексеев, почетный 55-й номер списка блока Петра Порошенко. На первый взгляд, обычный скромный депутат. Сергей Алексеев – экс-партнер юридической компании. Был основной приток иностранного капитала. И президент фан-клуба «Братьев Кличко». Я видел очень много vip гостей на разных боях. Мы видели и Стинга, и Жанна Рено, и Арнольда Шварценеггера. Это интервью Алексеев дал три года назад сайту с красноречивым названием «Люкс Люкс». Мне нравится дизайн бренда Ferrari, что касается яхт, то хорошие плавательные средства производит фирма Sunseeker. Действительно, если внимательно присмотреться, в декларации начинающего парламентария можно увидеть Ferrari 458 Италия. А вот и фото депутата Алексеева с любимым автомобилем. Стоимость такого сокровища начинается от 5 миллионов гривен. По неподтвержденной информации, депутат Алексеев любит не только самые дорогие автомобили, но и яхты. Про любовь к роскоши мы, конечно же, не могли не спросить у самого депутата. Надо отдать ему должное. Он сначала испугался, но потом ответил на все наши вопросы. Как вы заработали на Феррари и яхты? И правда ли, что это неправда? Сергей Олегович, ну если это неправда, проверните, что у вас Феррари и яхты То есть это правда? Да, готов. да я... не надо мне повторять вопрос. Значит, смотрите, деньги у меня заработаны честно. <кх> я был партнером юридической компании, до того, как стал народным депутатом. У меня в Фраре внесена декларация, она опубликована, это абсолютно честно. Почему у меня, у меня нет яхты? Ну, скажем так, у моего там ну, это была не моя яхта, это э, яхта, которая зарегистрирована на офшорной компании. Это яхта моих друзей. Ну, я там пару раз на ней катался. Ну, дело не в этом. этом. Офшорная компания? А вот это уже интересно. Деньги заработаны у меня абсолютно честно, у меня все задекларировано. В декларации парламентского новичка за прошлый год указаны 339 718 гривен. Если верить декларации, на банковских счетах Алексеева и вовсе пусто. Но не будем придираться. Депутат новый, и поэтому мог просто растеряться. Я готов? Да готов. да, готов. Да. Узнаем лучше побольше про Феррари. Почему у меня Феррари? Ну, если вы это не вырежете, да? То есть у меня, я увлекаюсь автоспортом, я КМС по мотокроссу, 12-18 лет занимался мотокроссом. Я ярый фанат и болельщик. Феррари ⁇ это спортивный автомобиль исключительно спортивный. Это не автомобиль для того, чтобы, наверное, в городе меня на этом автомобиле не видели. Чем Сергей Алексеев занимался до Верховной Рады? Я был партнером юридической компании. В интернете про юридическую компанию с фамилией Алексеев пишут всякое. Как только мы распрощались с новоиспеченным депутатом, к нам сразу подходит вот эта девушка. Но вот свое удостоверение она так и не смогла показать. Консультант. Ого. Народного депутата. Я кого? А вы знаете, я кого? А, ну, Гламурный парламент. У депутатов последние модели айфонов по 16 тысяч и выше. Ой, по партии регионов скучает? Нет, не скучаю, там 9 лет провел. У других норковые шубки ценой в пару тысяч долларов. Алена Кошелева номер 13 в списке радикальной партии. В первый же сессионный день Алена стала звездой. Банально не смогла ответить о государственном строе Украины. Я вам скажу, давайте наступного разу я ответим на все вопросы. Тем не менее, в свои 24 она уже решает под куполом, что нужно, а чего нельзя украинцам. Вы Вы Ее попадание в список, гадалки не ходи, как это произошло. Мы понимаем, что это вопрос финансовой заинтересованности исключительно. Вот, к примеру, на одной сессии сессий голосуют за изменение границ и их установку в Артемовском районе или Новозовском Донецкой области. Украинские сенсации пытались разузнать у юной депутатши, почему она приняла это решение. Но Алена постоянно убегает. Кто же она такая? Украинские сенсации первыми пытаются узнать об этом на старом месте работы – итальянском ресторане. В этом небольшом здании и начался ее карьерный взлет в качестве администратора. Ну как, ну, общались, разговаривали, ну, приятная девушка. Там ее хорошо помнят, но вот сами не могут понять, как же смогла из-за обычного администратора пробраться в парламент. Проработала она спала, то ничего не могу сказать. Почему карьера, почему депутат? На этом мы не остановились. Заехали и по месту ее прописки. В этом обычном старом доме и прописана депутатша. Но живет она давно не здесь. В этом уверяют соседи. Сегодня биография Алены обрастает все новыми сенсационными подробностями. Ее отец это человек, который, кстати, публично поддерживал действия Путина во время оккупации Крыма. Человек, который выступает за возрождение Советского Союза и он также известен как водочный магнат. А сама Алена не может ответить, поддерживала ли она Евромайдан. Не поддерживала Руси. Я вообще не высловляла свою думку с этого привода. Вот и назревает вопрос Олегу Ляшко. Я вам відповім, чтобы ты не бегал. Зачем же порочить честь людей, которые выходили и умирали за Европейскую Украину, давая возможность занять место таким депутатам? За Россию тоді в цей час, чи за Украину? Давайте мне дурных пытаний. Но в ответ Олег Валерьевич лишь называет журналистов собаками. Собачкам интервью не давать. Сергей Деревянко в прошлом находка самопомощи. 2800. Уже стал скандальным депутатом-миллионером. У меня близко 10 миллионов гривен – это сумма коштів, которую я отримав із-за задекларировал. Лишь объединение самопомощи прошло в Совет Соболев заявляет про выход из партии «Воля», которая прошла по спискам самопомощи, поскольку считает, что ее глава Юрий Деревянко связан с людьми Януковича. Информации про спильный бизнес Иванющина. За что такое? Полное неснитница и полная дезинформация. Экс-соратник убеждает совершенно в другом. Обвинение в совместном бизнесе с Иванющенко, он же Юрий Янакиевский, подвергает. И пока Кошелева и Алексеев делают первые шаги в большой политике, свое место в сессионном зале занял уже до более известный герой коррупционных скандалов. депутат Довгий, Кировоградська область, то другий виборчий округ. Людина, яка вам відома, і людина, яка відома, на жаль... В новую раду попал уже не молодой соратник молодой команды Леонида Черновецкого. Это будет очень интересно. Олесь Довгий сегодня один из главных изгоев нового совета. Там, сутки, а ритм, а ритм, а ритм. Заспокойтесь, заспокойтесь, колінні. Макиєва бікрал. І вот почему папа його Станіслав входив в большинство Януковича в Верховній Раді 6-го созива. Сам Лесик Довгий неоднократно пытался отмыться от всех историй, связанных с командой Черновецкого, но, собственно, этот ярлык молодой команды, людей, которые разграбили Киев, он над ним, в общем-то, остался до сегодняшнего дня. Золотой мальчик совсем отвык от неудобных вопросов. В те же самые дни батько нашановного мною Олеги до коалиции пана Януковича, таким чином захистивши его от политического преследования. Понимаете, весь этот факт попался нас на очах. Пане Лесенко, я вас дуже прошу, не зробіть, зробіть однієї помилки. Ми расскажем историю невероятного взлета политика я этим пишаюсь потому что я людина успешно ну все время честные журналисты писали о том сколько украла команда черновецкого в том числе так называемые вот эти вот молодые лица в его команде в 26 лет долгий становится секретарем киевского горсовета то, что вам и то, что это очень две входит в политическую орбиту черновецкого я и моя команда молодая что-то делаем. Душа в душу с мэром. Они целых пять лет играют во власть. Я прошу не переводить дискуссию из профессиональной, которая относится к информации, Если которая сегодня не так, становится... Резко Черновецкий покинул пост столичного градоначальника. Да, я космонавт. Абсолютно реально. Автоматически от греха подальше. Ушел в отставку и Олесь Довгий. Я вам всем скажу, что это мое решение. Я закликаю вас всех поддерживать мои решения. Сплыл Олес накануне парламентских выборов 2012 года. Довгий устилает дорогу в Раду гречкой и консервами. Мы помогаем тем людям, которые на сегодняшний день, к сожалению, оказались в такой ситуации, когда вот это поздравление для них жданно. Но бесславно проигрывает и снова уходит из политической жизни. После неудачи на мажоритарных выборах 2012 года, когда огромное вливание... Достоверно неизвестно, чем был занят господин Довгий во время Евромайдана. Но со сменой власти воскресает и Олесь. Теперь он усложняет задачу и баллотируется подальше от столицы в Кировоградской области. Но и здесь в молодом меценате узнают одиозного Олеся Довгова. Накануне выборов активисты фиксируют целый ряд нарушений на округе Довгова. Я знаю пропитку питку с со стороны Олеся Довгова. Поэтому совсем не удивительно, что одиозный экс-чиновник победил активиста Евромайдана. У него существовал там договорняк с местными представителями блока Порошенко. Они смогли договориться, и те выставили чисто техническую кандидатуру, кандидатуру против него от блока Порошенко. А по сути, его же какого-то там бывшего помощника. В парламенте у Долгого не заладилось первых дней. Депутат Долгий, первый раз депутат Верховной Рады и не голосовал за будь який Законы 16-го сичая, что будь и загри, законы в этой зале.